при свете солнца или звезд. Он величавый и красивый, такой желанный Крымский мост. Связал два берега России, открыл дорогу он туда, где скалы, море и вершины, стрелой мчатся поезда, и по нему спешат машины. Пускай шторма тебя обходят мимо, ты радуй взглядом и приветлив будь. Встает рассвет над Керченским проливом. Удачи, люди, с Богом в добрый путь. На карте мира полуостров. Он просто сказочно красив. Морская гладь, поля и горы. Раскинулся лесной массив. И так судьба его сложилась. Он привлекал к себе врага. Здесь были турки, немцы были, но не досталась им земля. Как только Крым российским стал, возникли споры у народа. Переправляться нужно нам. Один кричал, паромов много, другой, что можно самолетом. Но президент остановил этот спор. Кончай никчемный разговор. Дорога быть должна всегда. Построим мост мы на века. Мой папа знает, как возводятся мосты. С любым расчетом он на ты. Его не испугает сложность чертежа. Он измеряет новый элемент моста. Труба, как длинная змея, уже доставлена сюда. Ее берет тяжелый кран и опускает в котлован. Здесь от удара молота дрожит земля. Ведь папа мой, я здесь не зря. Я вечером домой бегу и с мамой новости смотрю. Вдруг папа нам покажет моего. Мы так скучаем без него. Я конкурс выиграть хочу, пройтись по новому мосту. Как удивится папа мой, когда вдруг встретится со мной. Корабли стоят на рейде, спят, качаясь на волне. Над проливом солнце в небе светит и тебе, и мне. Над волнами реют чайки, промелькнул дельфина хвост. Мы на острове, на Тузле, строим в Крым красавец мост. Грандиозный, через море, грациозных арок взмах. Мост над Керченским проливом, наяву, а не во снах. По мосту помчат машины и поедут поезда. Станет Крым родной нам ближе. Крым, Россия, навсегда.